Дорогие друзья, вот такие лекарственные травы, вот эта пижма, выращивает одна из наших героинь передачи «Мы вам покажем» Наталья Иннокентьевна, заслуженный педагог Якутии. Вот она сейчас на пенсии, мы приехали к ней в гости, и она травница. Наталья Иннокентьевна, здравствуйте. Здравствуйте, Юлия. Вот, пижма так хорошо пахнет. Это вы недавно собрали, да? Ага, да. У нас вот тут растет в нашем поселении, и я его собираю тоже. А Ну, то он дикорос. чем помогает пижма Ну, он в человеку? основном якуты издревле пользовались. Ну, сами, наверное, знаете, у нас этот желудочно-кишечный тракт слабоват в нашей республике. И он в основном как желчегонный идет. И вот эту траву в свое время надо собрать. Ну, нынче он немножко припозднился. Я собрала и вот в своей в сенях вот сушу. И кому надо, конечно, ко мне приходят, собирают. Ну, берут у меня, пользуются. А вот эту пижму нужно собирать когда, в какое время? Вот когда появятся цветочки, да, это где-то в Ну, когда августе? цветочки появляются, естественно, и у него вот это, когда на нем появляется вот эта пыльца, как бы. Это примерно в августе, да? Да, в Где-то? августе где-то мы начинаем с середины. Но нынче немножко приподнялось, ну, что-то приключилось с природой. И поэтому вот я немножко припозднился. А так, То есть что мне надо, в собрала. прохладе у вас на веранде, да, вот да, они да. высушиваются, вот эти И цветки, высушиваю. а потом вы как бы собираете цветочки, нужно заваривать, запаривать? Да, Или же запариваем. полностью? Нет, полностью все запариваем в чайнике. И, ну, кому надо, ко мне приходят. И Обычно употреблять это да, как употребляют. желчегонное, Да, да? желчегонные. В основном как желчегонные. Очень интересно. Давайте поговорим про другие травы. Вот вы их собираете в августе. А какие еще травы собираете вот именно в это время? В это время уже в конце, нынче тоже припозднились. Ну, я собрала вот полынь горькая. У нас среди травников он как бы, мы его очень уважаем, считается он как бы божественной травой. Он очень хорош, тоже желчегонный. Желчегонный, и он как бы очищает ауру человека. И, ну, мы же, как бы, это, шлаки и так далее, да, у нас в организме скапливается. И вот тоже в это время, во время цветения, но я нынче успела собрать. Вот тут как раз посушила. И сейчас вот маленькие эти сделала и повесила. И тоже приходят, вот на днях у меня моя коллега, ветеран педагогического образования из Жиганска приезжала, Мария Николаевна Васильева. Она мне тоже коробочку увезла. Ну, кому надо, я всегда отдаю. Добровольно, когда приходят, а не так по принуждению. Они приходят, кому что надо, обычно у меня берут. Ну, я вот так стараюсь дикоросы собирать. А вы пишете им вот рекомендации именно поскольку принимать, в какое время принимать? Ну, это в советское время обычно это, ну, писали, когда я как бы это работала, да. А сейчас по интернету смотрят. Давайте следующие травы расскажем. Вот это вот трава. Вот это полынь горькая. Это полынь горькая. И у нас еще есть... Так, где у меня этот пустырник-то? А вот подорожник у меня. Вы подорожник высушиваете, оказывается, да? Да, Вот высушиваю. многие считают, что это сорняк, а это, оказывается, очень полезное растение. Очень полезное растение. Вот я там на улице сейчас покажу. Ыртыладен по-якутски. Подорожник. Подорожник. И вот он тоже народной медициной применяется как тоже желудочно-кишечный тракт. И вот обычно наши предки тоже, ну вот, якуты, его применяли, раньше же капусты не было. Оно как бы листья подорожника обезболивают. Они обезболивающим действуют на 12 часов. Представляете, на 12 часов они обезболивают. Природный такой. Да, природный.
Вот раньше тоже Анальгетик. применяли. Мгм. Так, еще что у меня тут есть? А вот это вот что за растение? Это у меня это ботва моркови. Оказывается, у меня бабушка была русская, Мамонтова Анна Захаровна. Я в детстве помню, чего бабушка сушит вот это ботву моркови. А оказывается, витаминов больше, чем корнеплоде сейчас. Ну вот читаем ботве моркови. Так, И а его как? зимой, вот зимой это в супы, там борщи, солянку добавляют. То есть нужно по чуть-чуть, да? Да, по чуть-чуть. Вы высушите сейчас вот этот хвостик, а потом его в Зимой? какой-то холщовый мешочек, да? Не, вот так он и стоит. А, так и висит, да? Так и стоит. У меня же тут все закрыто, пыль не заходит, солнца Да, нету. друзья Навес дорогие, положен. ведь многие мы выращиваем морковь, так что ботву выбрасывать не нужно, а нужно вот так вот, как Наталья Иннокентьевна, повесить хвостик и Да. высушивать. Пучок вот сделали, и вот он нормально. Там в ботве, еще раз говорю, оказывается, витамина больше, чем в корнеплоде. Мы же не все умеют сохранять. Потому вот так получается, да? Так, вот эти колоски. Ну, это- это у меня, это просто злаковые травы. Это обычно со школы приходят делать букет из сухоцветов. Вот просят, ну вот приходят, кому надо, тоже берут. Следующая трава у нас Ну, вот это опять-таки пижма была. Вот. пижма. Ну, тут я обычно, ну, что вот растет. Ну, нынче я вот календулу удачно у меня получилось. потому что Посмотрите, как много полыни горькой. Это у всех проблема с желудочно-кишечным трактом у вас. трактом Вот. и вот ауру, он биополе человека очищает. Вот у травников считается, вот еще раз повторяюсь, божественная трава. У травников считается. Поэтому я его это собираю, и, как говорится, в бане его тоже ношу обязательно. И вот кому надо, вот уже заготовки стоят. Это А вот божественность в чем заключается этой ну, травы? божественность заключается в том, что вы, наверное, заметили, сейчас покажу. Я специально приготовила. Вот в яйце школьный учебник биологии 7 класса, наверное, помните, внутри пленка есть. Пленка такая тончайшая, и у человека тоже аура есть. И вот эта аура, она, вот эта пленка со временем загрязняется у человека. И вот полынь, ну, я не знаю, насколько научно, но в народе есть поверье, что полынь очищает ауру человека. Достаточно вот этот, допустим, пучок полыни повесить у себя в квартире или что его в нужно водяной делать? бане. А, то есть нужно запарить, Запаривать. Ага, и вот запарить. этот запах, он Он аромат. не запах, а именно себя надо вот этой водой его запарить, а потом довести до определенной температуры, ну туда добавить, и себя после мытья, вот голову, тело, и он ополоснуться, и после этого 3-4 минуты, но после этого не ополаскиваться, просто вытереться надо. И оно, как говорится, тем более сейчас, вот после ковида, у нас с организмом, ну, перебои случаются, и поэтому вот полынь стала. Люди теперь поверили, ну, верят, что вот оказывается. Ну, надо. это не только вера, это реально подтвержденное, Да, реально, это, в общем-то, я, например, до долгой ковида практикой травников. ни одной таблетки не пила. До ковида, и мне было около 50 лет. Я собиралась в одном проекте участвовать. И мне сказали, у вас здоровье хорошее, давление 120/80. Это до ковида в 2019 году было. Ни одной таблетки вот этими травами. Это у меня от бабушки русской осталось. И вот А вот еще такой момент. Вот эта полынь, да, вы ее в какое время собираете? То есть сейчас уже поздно ее уже собирать? поздно. В Ну, какое я собрала, время? эта полынь обычно собирают, когда она цветет. Это семейство астровые.
Семейство астровые. Когда она цветет, появляется пыльца. И она сильно аллергенная. Поэтому не все его вот запах терпят. Нет, запах очень такой, да, прям Приятный. у вас. А зимой он вообще это запах яблок. Я вот когда в баню хожу, все удивляются, ой, какой запах. А когда рассказываю, что это полынь горькая, дебарагиро тоги. Все удивляются. Удивляется дебарагиро тоги. Да. А на самом деле она очень-очень лечебная. Я вам, всем рекомендую. И вот они как бы сейчас не на одних же таблетках это здоровьем выезжают. Потому употребляют, берут, собирают. Время пришло, время уже ушло, конечно, но я собрала в свое время, успела. Ну, кроме полыни, кроме морковной ботвы, у вас еще Пижмы. есть, да, пижмы и календулы. Вы еще настаиваете чайный гриб. Да, чайный В чем гриб. польза его чайного гриба для здоровья человека? И, рожденные в СССР, мы все помним, наши вот родители, я помню, и вот в Советском Союзе, как говорится, у нас на столах стояли вот эти чайный гриб. А оказывается, он не зря стоял, лекарств, видимо, еще не было, но кто-то завез, да, и вот эти чайный гриб мы, дети, пили натуральное, и вот сейчас наукой доказано, что он именно действует на желудочно-кишечный тракт тоже. Тем более, вот сейчас говорили, да, что он оказывается, вот после ковида, он же ковид поражает желудочно-кишечный тракт. Попробуй-ка, желудочно-кишечный тракт, где у нас иммунитет в желудочно-кишечном тракте. Ой, Вот какой он терпкий. да, вот он стоял, но правда долго он стоял, надо разводить, конечно, немножко с водой. И вот он тоже, и вот у меня тоже приходят, берут, у меня целая тут такая лепешка была. То есть, получается, вот этот гриб, его же можно вырастить и Да, еще, да, а заливать чем? Водой или чаем? Заливать кипяченой водой и потом еще немножко туда добавлять, конечно, заварку и сахар. И вот эта культура, она сама размножается в теплом месте, он должен стоять, да. И вот тоже вместо кока-колы, я в школе когда работала, тоже детям всегда предлагала, чем вот это отраву, которую из нефтепродуктов получает. Ребята, пейте. Натуральное. Натуральное. И он тоже вот после ковида очень, говорят, помогает. Внизу. Вот это что за травы? Вот тут вот? Это культурная трава. Мелица лимонная называется. А, мелисса лимонная. И Мелисса лимонная, так. мелица с двумя «ц», вот понюхайте. А, мелица или мелисса? Мелица лимонная. А, Мелица ну, лимонная. да, так. Это я тоже, у меня как-то случайно, когда в школе работала, С цветочками. у меня как бы первое образование агроном, я лет 20 проработала в совхозах республики. И вот люди что-то интересное, где-то получают, приносят. И одна вот коллега принесла 3 семечка маленьких. И я как бы из любопытства посадила, а оказалось, это мелица лимонная. Ой, лимоном пахнет. Лимоном пахнет, да, вот. Прям такой вот лимон-лимон. Лимон, вот чай попьем с ним. И вот я его тоже сажу. Высаживаете, потом высушиваете. Да, а собираем, собирать нужно, когда вот цветочки Цветет, пошли, да? да, обязательно Именно во только в время это время. цветения. А раньше нельзя? Раньше никак нельзя, потому что во время цветения, вот он, посмотрите, вот он стоит, цветет. Он хороший медонос. Ой, вот он, посмотрите, хороший какой. медонос. Вот она, оказывается, как цветет-то, мелисса. Наталья Иннокентьевна еще, оказывается, друзья, она не просто ходит там по полям, как говорится, да, по долам возле деревни Чапаева, а еще и сажает у себя в огороде. Вот так вот. Культурные лекарственные растения. Ну, идемте в огород. На этой грядке мелица лимонная растет.
Ну, я уже его убрала. Вот его. Мгм. Ну, То есть урожай собрали? Я уже собрала его. Мгм. И он самосейкой растет. Очень хороший медонос. И он относится сосудорасширяющим. Культурное лекарственное растение. Сосудорасширяющим, то есть успокоительный чай. Можно сделать. Мгм. И То вот есть он- те, у кого проблемы с сосудами, они, в Да, общем-то, да, могут, да. тонкие сосуды, могут его Да, да, помочь да. расширить, да? Мгм. Сосудорасширяющий. И вот его сушу, потом подвешиваю. Мгм. Вот он немножко остался. Хороший медонос. Но тут утром-то были эти товарищи. Куда улетели? Шмели? Осы. А, осы были. Мгм. Осы, пчелы, шмели, все были. Тут в этом. Вся ваша армия. Так, дальше Армия. идем. Мгм. Так, теперь Вот это вот не лекарственное, вот это это вот шиповник. кустик. Кустик, шиповник? Это кустик шиповника, А, я обрезку сделала. вы Я- его прям выращиваете как культурное растение. У кого-то оно как сорняк растет. Ага. А мне как культурная, там я немножко уже ягоды собрала. Собрала и обрезку сделала. Ну, чтоб Хорошо. покрасивее видно было. Мгм. И потихонечку теперь. Ой, какой у вас садик небольшой и такой уютненький. Да, вот он, как говорится, Алекминский дворик называется. У нас в Алекме вот такие дворики. Вот календула. Вот календула. У вас целая грядка под Это я календулу. специально, В первый раз вижу грядку целую календулы. Ну, Они у вас двух цветов, да? они 3 сорта тут есть. Так. 3 сорта есть. Ну, вот яркие, они больше красивые. Расскажите, пожалуйста, вот интересно, как вы сажаете? Я пытаюсь вот несколько лет уже вырастить календулу, у меня не получается. Когда вы сажаете? Как вы, ну, в общем, какая почва должна быть? Ну, я тут, ну, как бы считается, там, где он очень хорошо растет, ну, как бы сорняком, он самосейкой растет. Ну, тут- То есть вы прям в грунт взяли, посеяли и все? Не-не-не, я его рассадой, потому что у нас Так. тут почва не соответствует, как говорится. этому. В какое время рассады вы Я посадили? рассаду где-то в теплице. В теплице его семена замачиваю и где-то штук 70-80 высаживаю, а потом уже в горшочке пикировку делаю. И когда проходят заморозки, первой декаде июня, Только я высаживаете. высаживаю. А вообще высаживаете вот семенами, ну, когда они у вас набухли, где-то день-два держите, да? День-два Мгм. держу. А потом примерно это когда? В мае, в апреле? Я где-то числа уже потепление теплицы, когда уже числа 10-го, вот, ну, 10-го где-то я уже начинаю Высаживать в стаканчике? сеять только начинаю. А потом уже он немножко подрастет, 2-3 настоящих листка, пикирую в стаканчики. И когда уже числа 15 июня высаживаю, когда заморозки отходят. Когда вы собираете календулу для того, чтобы она была целебной, и вот вы ее Ну, высушиваете? я его собираю по мере того, как он, например, вот засветает сразу не в один момент. Вот, например, вот он, его, ну, тут у календулы интересно, у него все лекарственно, кроме корня. Вот листья, стебли. Мгм. И я его так, как бы букетик, туда в сене высушиваю, и он уже где-то дня через 4-5 он уже готовый, высушивается. Но я некоторые вот не успела собрать. Ага, и вот эти постепенно залито, вот я его собираю. Залито Ну, он по мере собирается. того, как созревает, да? Да. И еще он обеззараживает почву. Вот самое интересное. Обеззараживает. Я после этого на будущий год уже, если ко мне в гости еще придете, уже тут другая культура будет. А это уже в другом месте посажу. Ну, меняю потихонечку. Ну, пойдемте к следующей грядке. Вот эта грядочка с такими красивыми... Это листик, Ой, страшно. Юлия. Ага. Листик Да-да-да. оторвите-ка. Листик? Ага, понюхайте. Это, знаете, я поняла, это Ага. мята какая-то. Вот. Дядя? Ой, как вкусно!
Прям так ароматно. Мята. Это мята, друзья дорогие. Вот она какая. И мята вот она зимующая. Мгм. Это я тоже из дому солёкну привезла. А, зимующая, Она это имеется в зимующая. виду... Ага, вот у него корневища, как у пырея. Мгм. И Очень длинные такие, Ага, длинные, прям мощные. такие серьезные. Ага, ага, Да. мощные. И вот я его, вот уже третий укос пошел. Это якутская мята, так называемая, да? Или... Она адаптированная, ну, там, видимо, в Алёкме привезли откуда-то, может, с Алтая. Я не И она стала местной. Ага, она уже адаптировалась к нашим условиям. То есть мяту вы тоже собираете. Да, вот Когда третий вы ее срезаете? Я срезаю, когда вот он начинает цвести. Так. И в наших вот за короткое лето он успевает 3 укоса дать. Вы ее срезаете, и потом для чего используете? Тоже В каких как вот целях? Как мелису, чай? как сосудорасширяющее. Ну, кто добавляет чай, кто-то что-то делает. Ну, в общем, берут у меня тоже люди. Мгм. То есть вы высушиваете Да, ее? высушивают тоже. И в И ящике. полезны только листики и цветочки, или вот без Нет, цветочков? когда цветет, надо собирать. А, именно когда цветы Когда пошли. цветет, вот третий укос очень хороший получился почему-то. Но я там, видимо, хорошо полила, подкормила. Да. А чем вы подкармливаете Ну, свои я травы? его подкармливаю, конечно, органикой. Я стараюсь только органикой. Минеральные удобрения я Органик это имеется в виду навоз, да? навоз конский, Куриный, наверное. крупнорогатого скота. И у меня курицы есть, я оттуда тоже добавляю. У меня это все на органике держится. Как бы для себя же как бы экологически Конечно, чистое. конечно. Мгм. А вот это вот что за растение следующее? Вот это Вот это. растение тоже с историей. Так. Мгм. Это растение тоже с историей. Я в 17 году, наверное, Это рябинник, да? рябинолистник. Рябинолистник. Вот, вот. рябинолистник, правильно. Он уже Вот отцвел. заметили. Ага. Ну, он вот был побит сильно тот раз, когда у нас сильный град, эпицентр Чапаева именно было, все побило. И вот он заново начал расти. Хорошо. Какой молодец. Ага. И вот он в 17 году я с подругами ездили на поезде на 5-й день до Владивостока, пересадками доехали. Это мы, наверное, первые открыли путь по ЖД. И я там в Нижнем Бестяхе вот такой маленький отросток так хотела взять. И вот с 17 года он вот так подрос. Мгм. Он же тоже полезный какое-то свойство, Ну, да, у он него? полезный, как бы, я бы не сказала, что он очень полезный. Он, Ну, декоративный. да, декоративный. И вот я к нему вот окошко сделала. Окна моего старого дома. Мгм. Я же все-таки была полевиком, агрономом. Мгм. Из окна своего видела вот эти подсолнух. И поля ромашка. И ромашки у нас. А вот это вот кто? Ну, это мальва. Это раньше А, тут садили кормовая культура. Он теперь как сорняк растет. Мгм. Как сорняк. Ну, красивый цветок. Ну, он такой декоративный. И А вот еще какие травки у вас? сейчас расскажу. Так, и теперь не удивляйтесь. У нас в Чапаево мы нашли яйцо динозавра. Вот оно. Да вы что? Все дети приходят, говорят, Боже «Ой, мой, с яйцо». ума сойти. Яйцо Вот динозавра. это да. Дети почему-то не мое это замечают, а мои. Вы, говорит, яйцо динозавра нашли? Я говорю, да, дети мои. А где оно, это яйцо-то? Ну, вот это. А, это само яйцо, это не пластмасса какая-то, что ли? А? Это же плафон от электрического. Ой, ну вы Дети разыграли. почему-то вот тут проходят, и я сперва это удивлялась, чего, ой, говорит, я все динозавра, а там же этих динозавриков не было же. Ага. И я догадалась, надо туда динозавриков маленьких. Ну, молодец, Дети вот умница. так. Мгм, Яйцо, Хорошо. говорит, динозавра. Я говорю, а вы где нашли? Я говорю, на свалке. Ага, хорошо. Вот это анекдот же типа. Ну да. И я вот догадалась, Даже я устами купилась. младенца истинно глаголит. Ага, И хорошо. вот он флакон электрический. Каждый, как бы, который свое здоровье бережет, должен знать, да? Ага. Бубарди, подорожник, вот он обезболивает. Мгм, да. Минут, где-то часов на 12. Вот наш Ну, именно. допустим, колени болят у людей. Да, Можно да, вот да, приложить? колени, вот суставы на ночь, да? болят, Мгм. позвоночник.
На 12 часов он очень хорошо действует. На 12 часов вы пользуетесь вот этим пелаген. Подорожник. Ага, подорожник. А в сухом виде как? Нет, это летом надо успеть. В сухом он уже не действует. И вот каланхоя, небезызвестная всем. Он очень, вот когда, ну, воспалительные в ротовой полости, да, и вот тоже его на ночь ополоснули рот, почистили зубы, и на ночь, где вот зубы и так далее, и горло болит, это без таблеток, очень хороший. Теперь То есть все нужно ополоснуть, да, вот соком каланхоя? Нет, рот просто ополоснули, и потом этот листик помыли, и в рот пожевали, и все нормально, как бы до утра. И он Понятно. где-то вот это воспалительное горло, зубы и так далее, вот они тоже. И вот, наверное, все вот эту... этот цветок, Герань. да, герань. Раньше советский мещанский цветок говорили. И вот эта герань, листья тоже понижают давление. Если его вот так помять, вот там сделать, и в уши. Ну, мы обычно брусникой раньше делали, а сейчас уже вот... Ели бруснику, да, ну и сейчас едим. Не ели, и в уши тоже клали. А, в уши клали? Тоже клали. Это ну, что я такое за я помню, когда бабушка способ? нам уши клала, а она там, это всяко было. А сейчас вот герань, оказывается, тоже понижает давление. Вот это да. Вот Я первый раз интересно, про да? такое Вот слышу. комнатные растения, лекарственные комнатные растения. А где вы черпаете информацию, где вы берете знания? Вот удивитесь, я не продвинутый человек, у меня нету WhatsApp, нету интернета, нету Ютуба. Я не люблю лишнюю информацию. А где вы ее берете? А я знаю. Из справочников, библиотеки? Ну, я как бы тоже читаю, выписываю. Очень хороший журнал. Старым таким проверенным способом, да? Старым проверенным Советским. способом. Потом это же все было на мне. До эры цифровизации. Да, это было. И потом это уже в привычку вошло. Наталья Иннокентьевна, большое огромное спасибо, что вы приняли нас, показали, как вы выращиваете лечебные, целебные травы, те, которые можно собрать даже вот выйдя за околицу, куда-то подальше от села. Я напомню, друзья, мы находимся в селе Чапаево. И вот гостили у Натальи Иннокентьевны. Ну что, друзья, будем пробовать сажать на своих садовых участках не только культурные, полезные, какие-то съестные культуры, да, растения, но и целебные травы.